Ребят, вот мы опять с вами, тут уже вторая часть, у нас все вырубилось, да, Кань? Да. У нас, короче, ребят, все вырубилось, поэтому, ну чё, нам опять пришлось бы ехать за этими грёбаными спичками, мы уже задолбались. Плюс у нас только 11 рублей, а нужно 21. Ага. Даже на 800 не хватит. Нам обещали 1200. Знаете, будет 1200. Вот мы как-то смогли. Боюсь, я выпущу сначала первую часть, а потом сразу же вторую. Да, Кань? Угу. Ну, там. У нас какой-то сломался мангал, но мы его починили. Гриха его. И Гриха сломал, Гриха и починил. Вот. Как мы Ну, говорим... я думаю, мы сейчас уже, да, пойдем куда-нибудь, да? Сейчас уже полдня будем сидеть. Держи чипсы. Проблем. Да, мы сейчас все уберем, ребят. Что, дурак, не надо, Гриха. Что? Ну дерьмо, только хуже будет. Нет, чтобы он не намок. Да, а пофиг, какая разница, он просохнет, что? От жилета. И что? Там в дырке. Гриха хоть хрень занимается. А, кстати, меня зовут Саша, его зовут Гриха. Да, забыл. Надо было сразу сказать. Ну, здесь, короче, будет мусорка. Ну, мусорка. Оперативная. Идем, какое-то тут дерево валяется. Фиг его знает, какое вот. Покажи, где мы хотели в первый раз это сделать. Ну да, когда мы еще не нашли, я им сейчас покажу. Дерево, конечно, не самое прочное. Ребят, я сейчас на него лезу. Я на дерево залез. Я на дереве, ребят! Я смог залезть на дерево с камерой. Вон дорога. Вон тут раньше стояли гаражи, кстати. Если кто знает. Были А вон тут у нас, вон там мусорка, отойди, Грих, мангал не видать. Вон там, там мангал надо было. Ну вот так. Ай, ёпта. Ну это сами еще покажем. Вот. Мы хотели раньше делать вот тут, вот в этом. Я сюда даже наступать, ребят, боюсь. Я думаю, вообще все в жопу провалится. Вот так это место все выглядит. Вот, Грик, я уже показал. Сейчас уже собираемся, наверное, уходить. Тут походим. Вот гаражи, короче, ребят, нас развалены. Мы вообще не хотели, типа, гаражи снимать. Просто тут уже развалины. Тут. И, короче, Грик, наверное, да, года 2-3 до Кань снесли. Может, даже 4. Какая-то книжечка. О, ребят, я нашел книжку. Какая-то старенькая книжечка, которой уже ничего не прочитаешь. Пушка. Там даже название уже не видно. Там половина книги нет. Отсутствует. Какие-то хрени. Не знаю, что за хрень. О, слушай. Шампур. Чувак. Честно говорю. Даже острый, да, даже острый. Давай на базу. Да, будем мясо разделывать. Ты что, они там рублей, ну 100, да, Кань 100, даже может 50. Потом как-нибудь чуть простой воды. Помоем его и будем на нем зефир говорить. Не, ну я не буду, конечно, но мы можем обычным. Ну, в принципе, тоже можно мусор. Нет, стой, ты чё? Это мусорка. Сейчас смотри. Вот Нет. тут поставим. Нет, не пол. Вот к нему. Да, будто, конечно, не самое прочное. Вот видите, там чуть и уже все, да, Кань, Грих? На, побухай. Ну, сейчас побухаем. Блин, выровняй бутылку, выровняй, чтобы она была нормальной. Давай. Опять сейчас станет. Дядька делает около нашей базы, покажи. Где? Вон. Ой, слушай.
Мальчики, не пойду пасу. Не. Я думаю, вот так я. Что он делает? Он что? Ай, пойду гаражи старые, вспомню мальчики. Хорошие были времена. Ай, пойду дальше, скажешь. Ребят, что он делает? Ну, как-то... Да, мы сами, вот я даже... Мальчики, что делает? Я не... Ой, что он тут пошел? Туда тут дорога, что ли, есть? Гри, кажется, что тут есть дорога. Да, я не знаю, что тут есть дорога. Блин. О, слушай, какой-то провал. Сейчас маленький провалочка. Смотрите, ребят, какое толстое вообще. Писец, толстое стекло, ну ладно. Вот еще какое-то стеклышко. Там зеркало, тут стекло. А. Ну, Смотри, грих. Ух ты, давай стекло побьем. Нет, ну нафиг. У нас же тут база. Плюс... Ну ладно, ты там не На надо. школьном можно. Какие-то железки, я даже не знаю, у нас... О, мы уже 6 минут вторую часть снимаем, ну еще и первую, короче, помнишь, снимали? Да. 6 видео. Мы старую мы снимали минут 11-12. То есть мы хотели сделать костер, а в результате еще и гаражи разломанные сняли. Там, говорит, водичку поставить, так, без палева. Давай сделаем еще обзор на эту фигню потом. На какую? Вот на эту. О, водители, покупай! Самый лучший вода! Водители! Всего лишь 17 рублей. Пятерка, ребят, красная цена уже. Да, Там кола русская, а, кстати, это вода 2 литра. 2 литра. Только, ребят, не мните, она сразу все начнет разливаться. Тебе есть смс-ка? Вот я думаю, что... Вот это тут дерьмо, тут вообще какое-то сранье. Давай говно пойдем. Ну, стой. Ой, я палочку какую-то нашел. Сейчас будем палочку. Говно полили. Вот, видите, там, что там есть вода. 17.